Вы знаете, что такое качественное качество? Вот уровень. Вот угол, видите? Угол. Поднимаюсь. Ставим уровень. Смотрим. По нолям. Вот это называется качественное качество. Можно перепроверить еще вот так. Но здесь тоже будет все в нолях. Можно еще лазером просветить. Лазер тоже вам покажет, что вы не ошиблись. Вот ты меня рассмешнил, рассмеял.